Известный АЦЦ – это не просто средство от кашля, но и мощное вещество для укрепления иммунитета и поддержки здоровья мозга. N-ацетил-L-цистеин или просто ацетилцистеин, помимо своего действия для разжижения мокроты, активно участвует в синтезе глутатиона, главного антиоксиданта организма. Глутатион защищает клетки от токсинов, предотвращает их гибель и способствует выведению тяжелых металлов. Более того, ацетилцистеин применяется как антидот при передозировке парацетамолом и положительно влияет на иммунную систему. Узнайте больше в нашем телеграм-канале, ссылка в профиле.